Северная деревня стояла на самом краю тайги, словно забытая между лесом и небом. Зимой сюда редко кто добирался, а в такую бурю и вовсе никто не решился бы выйти в путь. Ветер гнал по улицам тяжелый снег, забивая окна, заметая тропы и стирая привычные очертания домов. Радиосвязь оборвалась еще ночью, дорога к райцентру исчезла под сугробами, и поселок оказался отрезанным от мира. Егор Мельников, местный лесник, вышел из дома затемно. Он привык к холоду и одиночеству, но в то утро даже ему было не по себе. Снег под ногами скрипел особенно громко, будто предупреждая. Он направлялся к старой сторожке на опушке, туда, где накануне заметил странные следы. Нечеловеческие, слишком широкие, слишком тяжелые, чтобы быть обычной собакой. Сторожка стояла перекошенная, почерневшая от времени, и вокруг нее снег был утоптан. Егор присел, провел рукой по насту и замер. Следы были свежими, глубокими, уходили в лес, но потом внезапно возвращались обратно, словно зверь кружил, не решаясь уйти. Это насторожило сильнее всего. Хищники так себя не ведут без причины. Из-за ветра казалось, что лес шевелится. Где-то треснула ветка, и Егор машинально обернулся, хотя понимал, что в такую бурю он один. Он поднялся, сделал шаг к двери сторожки и заметил еще одно. На снегу темнело пятно. Небольшое, почти сразу заметенное, но достаточно отчетливое, чтобы сердце сжалось. Кровь. Немного, но достаточно, чтобы понять, зверь ранен. Когда Егор вернулся в деревню, утро уже ступало свои права, но легче от этого не стало. Люди собирались у домов, переговаривались вполголоса. У Марии Сергеевны пропала коза. У Петра — 2 овцы. Никто не слышал шума, никто не видел нападения, и это пугало больше всего. В бурю выходить ночью никто не решался, и страх тихо расползался между домами, как холод. Анна Лебедева, фельдшер, встретила Егора у магазина. По ее лицу было видно, она не спала. Она сказала, что ночью кто-то ходил под окнами, но собаки не лаяли. Это показалось странным. Павел Круглов, школьный учитель, отмахнулся, назвав все выдумками, но даже он говорил слишком быстро, словно стараясь убедить не других, а себя. К вечеру ветер усилился. Буря не собиралась утихать. В домах рано зажгли свет, двери заперли на засовы. Егор стоял у окна и смотрел в белую пустоту, думая о следах у сторожки и о том, что зверь почему-то вышел к людям. Впервые за много лет ему показалось, что эта зима принесла с собой не только мороз. Что-то незримое, тяжелое и тревожное уже стояло совсем рядом, скрытое в метели, и только ждало момента, чтобы напомнить о себе. К вечеру дом Егора наполнился людьми, словно буря снаружи вытолкнула их к одному единственному теплому месту. В сенях таял снег с валенок, воздух был тяжелым от холода и напряжения. Печь гудела, но тепла казалось недостаточно, не из-за мороза, а из-за того, что каждый принес с собой что-то невыговоренное. Анна Лебедева первой сняла шаль и прошла к столу. Она двигалась уверенно, по привычке человека, который привык брать ответственность. Но даже на то и дело поглядывала в окно, где ветер рвал темноту на клочья. Павел Круглов уселся ближе к двери, не снимая куртки, словно был готов в любой момент уйти. Его лицо сохраняло спокойствие, но пальцы беспокойно теребили пуговицу. Семен Ильин стоял у стены, опираясь на палку. В прошлом охотник, он давно уже не выходил в лес, но запах дыма и шерсти, казалось, все еще жил в его одежде. Марина вошла последней, держа за плечо сына. Кирилл был высоким до своего возраста, худым, с напряженным взглядом. Он молчал, но в его глазах было слишком много того, что дети обычно не носят с собой. Марина кивнула Егору, и между ними повисла пауза. Короткая, но тяжелая, словно напоминание о чем-то, что давно должно было быть сказано, но так и осталось в прошлом. Они говорили о буре, о пропавшем скоте, о том, что дорогу замело окончательно. Слова были осторожными,
как шаги по тонкому льду. Но чем дольше длился разговор, тем чаще он возвращался к лесу. Павел заметил, что зверь не стал подходить так близко без причины. Семен хмыкнул, но ничего не ответил, и этот его молчаливый жест сказал больше любых слов. Анна вдруг вспомнила зиму много лет назад, когда в лесу пропал человек. Она не назвала имени, но все его знали. В комнате стало тише, даже печь будто притихла. Марина опустила глаза, а Кирилл сжал губы, стараясь не смотреть на Семена. Ветер за окном взвыл сильнее, ударив ставни так, что дом вздрогнул. Егор почувствовал, как прошлое медленно поднимается со дна памяти. Та трагедия разделила деревню, оставив после себя недоверие и страх. Кто-то тогда сказал, что виноват лес, кто-то, что люди сами сделали неверный выбор. Но правда так и не была произнесена вслух. Семен наконец заговорил тихо, почти шепотом, заметив, что лес ничего не забывает и всегда возвращает долги. Его слова повисли в воздухе, тяжелые и тревожные. Кирилл резко поднял голову, будто хотел что-то сказать, но Марина сжала его руку. За окном буря не утихала, и в этом вое слышалось нечто большее, чем просто ветер. Казалось, сама тайга слушает их разговор, выжидая. В этот вечер никто не произнес вслух самого главного, но каждому стало ясно. То, что происходит сейчас, тесно связано с тем, что однажды уже случилось в лесу. И от этого сознание в доме Егора стало еще холоднее, несмотря на огонь в печи. Утро наступило незаметно, словно буря не позволила ночи закончиться как следует. Анна Лебедева обошла несколько домов еще до рассвета, проверяя стариков и тех, кто болел. В каждом доме было одно и то же — тревожные лица, холодные печи и ожидание плохих новостей. Вернувшись к себе, она разложила на столе коробки с лекарствами и поняла, что их осталось слишком мало. Самые нужные закончились почти полностью. Если буря затянется, помощи ждать будет неоткуда. Она накинула пальто и пошла к Егору. В его доме снова собрались те же люди, но теперь разговор был жестче, короче. Анна сказала прямо, если кто-то серьезно заболеет, справиться будет трудно. Эти слова повисли тяжелым грузом. Павел тут же начал говорить, что паника сейчас ни к чему, что буря скоро утихнет, и все вернется на свои места. Но голос его звучал неуверенно, будто он сам в это не верил. Семен слушал молча, глядя в пол. Потом поднял голову и сказал, что следы у сторожки волчьи. Не одиночные. Он уверен, что в лесу появилась волчица с выводком. Его слова вызвали резкую реакцию. Павел тут же возразил, что люди слишком легко поддаются страхам, что звери всегда были рядом, и ничего страшного в этом нет. Между ними повисло напряжение. Старое, знакомое, словно они уже спорили об этом много лет назад. Марина стояла у окна, слушая вполуха. Кирилл, воспользовавшись тем, что взрослые заняты разговором, тихо натянул куртку и вышел во двор. Он не сказал ни слова. Его тянуло туда, где ветер был сильнее, где за домами начинался открытый простор, ведущий к лесу. Снег бил в лицо, дыхание сбивалось, но он шел, будто кто-то звал его без слов. На окраине деревни метель стала плотнее. Кирилл остановился, пытаясь разглядеть что-нибудь в белой пелене. И тогда он увидел движение. Сначала ему показалось, что это просто игра света и снега. Но затем из бури проступил силуэт. Большой, низкий, с плавными, осторожными движениями. Зверь стоял неподвижно, не приближаясь и не отступая. Кирилл замер. Страх был, но он не был острым. Скорее странное ощущение, будто на него смотрят не как на добычу. Глаза зверя отражали свет, и в этом взгляде не было злобы. Только внимание, будто волчица, а это была именно она, что-то оценивала, решала. Ветер усилился, и силуэт растворился так же внезапно, как появился. Кирилл остался один, с колотящимся сердцем и чувством, что он стал свидетелем чего-то важного. Он не побежал домой сразу.
Он стоял еще несколько секунд, вслушиваясь в вой бури, пока не понял, что холод начинает пробираться под одежду. Когда он вернулся, взрослые все еще спорили. Кирилл ничего не сказал, но с этого момента он знал. В лесу есть нечто живое и внимательное, и оно не пришло сюда случайно. И эта мысль была тревожнее любого страха, о котором говорили взрослые. Буря не просто усилилась, она словно решила окончательно показать свою власть. Полуденный ветер стал рваным и злым. Снег летел почти горизонтально, забивая щели в окнах и двери. И вдруг свет погас. Лампы мигнули и потухли сразу во всех домах, оставив деревню в серой, колеблющейся полутьме. Тишина длилась всего мгновение, а затем ее разорвал вой ветра, ставший еще громче без привычного гудения проводов. Егор стоял у окна и смотрел на улицу, где дома будто сливались с бурей. Он понимал, что сидеть и ждать нельзя. Слишком многое складывалось в тревожную цепочку. Он надел теплую куртку, взял фонарь и вышел, не сказав никому ни слова. Снег сразу ударил в лицо, лишая ориентиров, но дорогу к старой сторожке он знал наизусть. Шаги давались тяжело. Ветер толкал в спину, потом внезапно бил в грудь, заставляя останавливаться. Когда сторожка наконец показалась сквозь белую пелену, Егор почувствовал странное облегчение, будто дошел до края чего-то важного. Он подошел ближе и сразу заметил, что снег у крыльца потемнел. Он наклонился, осветив землю фонарем. Кровь. На этот раз ее было больше, чем раньше. Она тянулась неровной полосой, уходя в сторону леса, а потом обрывалась. Егор провел пальцем по насту, чувствуя, как холод щиплет кожу. Цвет был темный, почти черный на морозе. Он не мог понять, чья она. Слишком много для мелкого зверя, но слишком мало для человека. Эта неопределенность пугала сильнее всего. Он обошел сторожку, заглянул внутрь. Пусто. Только запах сырости и старого дерева. Когда он вышел обратно, ветер на мгновение стих, и в этой короткой паузе Егор отчетливо почувствовал, он здесь не один. Это было не звук и не движение. Скорее ощущение, будто воздух за спиной стал плотнее. Он пошел обратно быстрым шагом, стараясь не оглядываться. Снег скрипел под ногами, и каждый этот звук казался слишком громким. Несколько раз ему мерещилось движение сбоку, тень, которая исчезала, стоило повернуть голову. Сердце билось тяжело, ровно, как у человека, который понимает опасность, но не может ее увидеть. На полпути к деревне Егор все же остановился и оглянулся. В белой круговерти ничего не было видно, только лес, темной стеной стоящий поодаль. Но ощущение взгляда не исчезло. Напротив, оно стало сильнее, будто кто-то наблюдал за ними самой бури, не приближаясь и не отступая. Когда он добрался до первого дома, напряжение не отпустило. В темноте деревни люди зажигали свечи и керосиновые лампы, тени дрожали на стенах, усиливая чувство неуверенности. Егор вошел к себе, снял куртку и долго стоял, прислушиваясь к ветру. Страх больше не был абстрактным. Он стал почти осязаемым, как холод, пробирающийся под одежду. Егор понимал, то, что происходит, выходит за рамки обычной бури и обычного зверя. И впереди их ждет нечто, к чему деревня была совершенно не готова. Темнота в деревне стала привычной за одну ночь, но напряжение от этого только росло. Люди выходили из домов редко, переговариваясь коротко и настороженно, словно боялись сказать лишнее. В доме Анны Лебедевой горела керосиновая лампа, ее желтый свет выхватывал из полумрака усталые лица. Марина сидела напротив, сжав руки так, что побелели пальцы. Она долго молчала, собирая силами, будто каждое слово тянуло за собой тяжелый груз. Наконец Марина заговорила. Тихо, почти шепотом. Она сказала, что ее муж погиб в лесу много лет назад, в такую же зиму, когда дорогу замело, а буря стояла неделями. Тогда говорили, что он заблудился и замерз. Но она всегда знала, не все было так просто.
В тот день он ушел вместе с Семеном. Вернулся только один. Анна слушала, не перебивая. Она помнила ту зиму, помнила, как деревни старались не задавать вопросов. Марина сказала, что Семен знает больше, чем говорит, что он тогда что-то видел или сделал, но предпочел промолчать. С тех пор между ними стояла стена, которую не разрушили ни годы, ни общая беда. Слова Марины словно прорвали плотину. К вечеру разговоры разошлись по всей деревне. Люди начали вспоминать старые обиды, недосказанности, странные совпадения. Кто-то говорил, что Семен всегда был суров и скрытен не просто так. Кто-то, наоборот, защищал его, напоминая, сколько раз он помогал другим. Напряжение между жителями стало ощутимым, как натянутая струна. Семен чувствовал на себе взгляды. Он почти не выходил из дома, а когда выходил, опирался на палку тяжелее обычного. Его лицо казалось еще более морщинистым, чем прежде, а взгляд — усталым. Он слышал шепот за спиной, но не отвечал ни словом. Его молчание только подливало масло в огонь. Егор пытался удержать людей от открытого конфликта, но страх искал выход. Всем нужен был виноватый за бурю, за пропавший скот, за старые трагедии. Павел говорил о разуме, о том, что нельзя судить без доказательств, но его голос терялся в общем шуме. И в этом напряженном ожидании никто не замечал одного важного. Волчица все чаще появлялась у самой границы деревни. Ни ночью, ни тайком. Следы ее лап находили утром возле сараев, у дороги, почти у самых домов. Но скот больше не пропадал. Не было нападений, не было разорванных загонов. Кирилл видел ее снова. Издалека. Она стояла неподвижно, будто прислушиваясь к человеческим голосам. Не рычала, не приближалась резко. Просто была рядом, день за днем сокращая расстояние между лесом и деревней. Страх людей рос, но он был направлен не туда. Они смотрели друг на друга, ища вины и оправдания, не замечая, что настоящий вопрос был другим. Почему хищник, которого все ждали как угрозу, ведет себя иначе? Почему она идет к людям не как враг? Ответ был совсем близко, но пока его никто не хотел видеть. Ночь опустилась на деревню тяжелой, давящей тишиной, которой даже ветер звучал глуше обычного. Буря будто затаилась, собирая силы. В старой сторожке на опушке было темно и холодно. Ее давно не использовали, но в ту ночь там укрывался Семен. Ему было спокойнее вдали от людских взглядов. Он сидел на лавке, прислушиваясь к каждому звуку, когда внезапно раздался стук. Ни громкий, ни резкий, короткий, почти осторожный, словно кто-то проверял, есть ли внутри жизнь. Семен замер. Сердце ударило тяжело и неровно. Он подумал, что это ветер, что старая дверь просто не выдержала порыва. Но стук повторился. Медленно, настойчиво. Семен поднялся, сделал шаг к двери, но остановился. Он не спросил, кто там. Он просто стоял, чувствуя, как холод поднимается по ногам. Стук больше не повторился. Только вой ветра вернулся, словно ничего и не было. Семен так и не открыл дверь. Утром Егор пришел к сторожке первым. Снег за ночь снова все замел, но у порога было что-то не так. Он присел и увидел отпечатки лап. Крупные, четкие. Они вели прямо к двери и обратно, уходя в сторону леса. Рядом лежал обрывок старой ткани, потемневший и жесткий от крови. Егор взял его в руку и сразу понял. Это не человеческая одежда. Слишком грубая, старая, возможно, часть мешковины или подкладки от давнего капкана. Крови было немного, но достаточно, чтобы не осталось сомнений. Зверь ранен. И он сам пришел к людям. Ни к загону, ни к сараю. К двери. Новость разошлась быстро. К полудню в деревне уже спорили. Одни говорили, что это знак опасности, что раненый зверь особенно непредсказуем. Другие, что если волчица пришла просить помощи, значит, дело серьезное.
Семен молчал, но по его лицу было видно, он понимает больше, чем говорит. Павел настаивал, что нельзя поддаваться эмоциям. Он говорил о безопасности, о детях. Марина слушала молча, с напряженным выражением лица. Анна сказала только одно: раненое существо, будто человек или зверь, страдает одинаково. Эти слова вызвали новую волну раздражения. Деревня раскололась почти незаметно, но глубоко. Люди перестали смотреть друг другу в глаза. Разговоры обрывались на полуслове. Каждый делал выбор внутри себя, не произнося его вслух. Егор стоял в стороне и смотрел на следы, которые еще не успел замести ветер. Он понимал, что этот стук был не случайным. Это был жест, обращение, и от того, как они на него ответят, изменится не только судьба зверя. Вопрос был простым и страшным одновременно. Прогнать — значит закрыть двери для себя. Помочь — значит принять риск и ответственность. И времени на раздумье оставалось все меньше. Исчезновение Кирилла стало заметно не сразу. Утром Марина решила, что сын ушел к Егору или к Павлу, как делал иногда, чтобы помочь по хозяйству или просто сбежать от напряжения, сгустившегося в доме. Но часы шли, буря вновь усиливалась, а мальчик не возвращался. К полудню тревога сменилась паникой. Марина бегала от дома к дому, задавая один и тот же вопрос. Люди выходили на улицу, забывая о страхе, о вчерашних спорах. Имя Кирилла звучало все громче, словно его можно было докричаться сквозь ветер. Анна накинула теплый платок и пошла вместе с другими. Павел взял фонарь, хотя день был еще светлым. Даже те, кто еще недавно говорил о волчице с ненавистью, теперь смотрели в сторону леса с мольбой. Егор понимал, где искать. Он знал, что Кирилла тянуло к окраине деревни, туда, где начиналась тропа к оврагу. Семен пошел с ним, молча, тяжело ступая, будто каждый шаг отзывался болью в старых костях и в памяти. Они шли против ветра, выкрикивая имя мальчика, пока голос не начал саднить. Овраг открылся внезапно, темной прорезью в белом поле. Внизу, среди сугробов, Егор заметил движение. Он спустился первым, скользя и цепляясь за корни. Кирилл лежал, свернувшись. Лицо его было бледным, губы посинели. Он был жив. Когда Егор коснулся его плеча, мальчик вздрогнул и открыл глаза, полные ужаса. Семен подал плащ, и они укутали Кирилла, стараясь согреть. И в этот момент Егор почувствовал на себе взгляд. Он поднял голову и увидел ее. Волчица стояла на краю оврага, в нескольких десятках шагов. Она не двигалась, не рычала, просто смотрела. Ее силуэт был четким на фоне снега. Ветер трепал шерсть, но она стояла уверенно, будто знала свое место. Егор замер, ожидая нападения. Но ничего не произошло. Волчица не делала ни шага вперед. Напротив, ее поза была спокойной, почти сдержанной. Она смотрела не на мужчин, а на Кирилла. В этот момент Егор понял то, чего не хотел признавать раньше. Если бы волчица хотела навредить, мальчик не лежал бы сейчас живым. Она могла напасть, могла уйти, но она осталась, как сторож, как граница между опасностью и спасением. Семен тоже увидел ее. Его лицо изменилось, будто перед ним стало прошлое, от которого он столько лет отворачивался. Он ничего не сказал, но его руки дрожали сильнее обычного. Когда Кирилла подняли и начали выбираться из оврага, волчица медленно отступила, не поворачивая спиной, а потом исчезла метели. По дороге назад Егор шел молча, чувствуя, как внутри него ломается что-то старое. Страх уступал место пониманию. Мир оказался сложнее, чем простое деление на своих и чужих. И теперь Егор знал, то, что происходит, нельзя решить силой или криком. Рядом с ними было не зло. Было живое существо, сделавшее свой выбор. Ночь в деревне снова наступила с непроглядной темнотой. Ветер за окном стонал, словно напоминая об буре, которая все еще не собиралась утихать.
Егор стоял у края леса, держа волчицу на расстоянии, чтобы она не убежала, но и не чувствовала угрозы. Она тяжело дышала, лапы дрожали, а на передней ноге была заметна глубокая рана. Мальчик, которого она будто защищала, спал в тепле дома, а тут оставалось лишь действовать. Анна Лебедева тихо подошла к Егору, держа фонарь и сумку с перевязочными средствами. Она не сказала ни слова, лишь кивнула, и они вместе сели на снег. Волчица, казалось, чувствовала, что им можно доверять. Она не пыталась вырваться, только наблюдала глазами, полными боли и настороженности. Анна аккуратно осмотрела рану. Кожа вокруг была порвана, ткань лапы измята и исцарапана, следы крови еще теплые. Она поняла, что это необычная рана, здесь явно сработал капкан. Старый, ржавый. Ранение было глубже, чем казалось с первого взгляда. Волчица шипела и вздрагивала, когда Анна прикасалась к лапе, но не убегала. Егор держал ее, мягко, не делая резких движений. Он уже видел, как много доверия нужно, чтобы зверь позволил человеку помочь. Когда Анна сняла остатки ржавого металла и промокнула рану снегом, чтобы остановить кровь, волчица прижалась к Егору. Он почувствовал силу доверия, странное, но реальное чувство. И тогда Семен, стоявший в тени, вышел вперед. Его глаза были полны стыда и тяжести прожитых лет. «Это я», — сказал он тихо, так, чтобы только они трое слышали. «Эти капканы. Я ставил их много лет назад. После того, как твой муж, Марина, погиб, я так и не решился убрать их. Думал, что лес сам разберется. А теперь вижу, я ошибался». Слова Семена падали на снег, как тяжелый груз. Анна не смотрела на него, продолжая осторожно обрабатывать рану. Егор сжал кулаки, стараясь не дать эмоциям взять верх. Волчица, будто чувствуя перемену в воздухе, успокоилась еще больше. Она перестала дергать лапу, будто понимала, что опасность миновала. Семен молча опустился рядом, как будто хотел помочь, но не смел. Его глаза были полны скорби и раскаяния. Он впервые за долгие годы признался в ошибке, которую несознательно позволял расти. Анна, наконец, закончила обработку и осторожно перевязала лапу. Волчица взглянула на Егору, затем на Семена. В этом взгляде было нечто большее, чем страх. Можно было увидеть понимание, почти прощение. Егор и Анна молча поднялись. Семен опустил взгляд, но впервые за долгое время он почувствовал облегчение. Ночь все еще была темна. Буря все еще бушевала, но внутри людей и зверя что-то изменилось. И эта перемена была сильнее любого ветра или снега. В лесу рядом с деревней впервые за много лет появилась надежда. Тихая, осторожная, но реальная. День начался с напряженной тишины, которая быстро переросла в разговоры, а разговоры — в споры. В деревне уже никто не пытался скрывать свои чувства. Те, кто раньше молчал из страха, теперь громко высказывали свое мнение. Одни уверяли, что раненая волчица — угроза для детей и скота, что ее нужно прогнать и поставить ловушки. Другие говорили, что зверь пришел не нападать, а попросить помощи, и кто-то обязан защитить его. В доме Егора собрались практически все взрослые жители. Марина стояла у окна, сжимая плечи сына, а Анна пыталась сохранять спокойствие и направлять разговор. Павел Круглов, который раньше говорил о разуме и осторожности, теперь говорил иначе. Его голос был твердым, впервые за многие годы. Он посмотрел на людей и сказал, что страх ослепляет их, что они видят в звере врага. А на самом деле он уже показал, что не пришел причинять вред. Семен молчал, опершись на палку. Его взгляд был тяжелым и усталым, но теперь он слушал внимательно. Его присутствие само по себе успокаивало часть жителей, но другая половина продолжала шуметь, настаивая на изгнании волчицы. Слово за слово. И напряжение в комнате почти осязаемо висело в воздухе. Когда спор достиг пика, раздался новый стук в дверь. Все замерли.
Сначала подумали, что это ветер, но звук повторился, уверенный и отчетливый. Егор подошел к двери, открывая ее медленно, и за порогом, сквозь снег и метель, появилась она, волчица. Снег свистел вокруг. Белая пелена метели едва позволяла разглядеть ее силуэт. Но зверь не делал резких движений. Она подошла ближе, к крыльцу, держа дистанцию, и остановилась на несколько шагов от двери. Ее глаза внимательно следили за людьми, но в них не было ни злобы, ни угрозы. Она смотрела, будто проверяла, можно ли доверять. Жители замерли, дети прижались к матерям. Старики сжались в дверных проемах. Павел сделал шаг вперед, поддерживая Егора, и тихо сказал, что это доказательство того, что страх их обманывает. Волчица не нападала, она выбирала контакт. Она ждала, чтобы ее приняли или помогли. Ветер за окном усиливался, забивая разговоры. Но в этот момент среди людей появился первый осознанный выбор. Впервые страх начал уступать место пониманию. Каждый, кто наблюдал за зверем, видел, это не враг, а раненое живое существо, пришедшее к людям с доверием. С этого момента деревня словно замерла на пороге перемен. Спор мог продолжаться, но реальность была очевидна. Волчица пришла не случайно. И теперь решение, как реагировать, изменит не только ее судьбу, но и саму деревню. Ночь опустилась на деревню с необычной тишиной. Ветер, который всю неделю казался бесконечным, вдруг замер, оставив после себя только легкое шуршание снега по крышам и деревьям. В доме Егора горела лишь керосиновая лампа, бросая тусклый свет на лица, напряженно слушавшие каждый звук. В этот момент раздался стук в дверь. Не легкий, едва слышимый, а твердый, отчетливый, тот самый, который давно ждало все поселение. Егор замер. Сердце билось в груди ровно и тяжело. Он медленно подошел к двери. Остальные жители, собравшиеся в комнате, притихли. Стук повторился, и в нем слышалась слабость, едва различимая, но очевидная. Кто-то едва держится на ногах, кто-то устал бороться. Он открыл дверь и увидел ее. Волчица стояла на пороге, едва опираясь на передние лапы, вся шерсть покрыта снегом и кровью. Она посмотрела прямо на Егора. Глаза ее были полны боли, усталости и доверия одновременно. Она не рычала, не пыталась убежать, только стояла, позволяя человеку быть рядом. В доме на мгновение воцарилась тишина. Каждый наблюдал за сценой, словно боясь вмешаться. Павел стоял рядом с Егором, молча поддерживая его решение, а Семен сжался у стены, ощущая всю тяжесть поступка, который тот собирался совершить. Марина сжала плечи сына и едва заметно вздохнула. В ее глазах появился другой свет — свет надежды. Егор осторожно сделал шаг вперед и открыл дверь шире, приглашая зверя войти. Волчица не сопротивлялась. Она медленно переступила через порог и опустилась на снег, который тут же растаял под ее теплом. Егор закрыл дверь, сердцем ощущая, что сделал выбор, который изменит многое. Марина смотрела на это молча. В ее голове всплыли воспоминания о прошлом, о потерях, о боли, о том, что она давно держала в себе. Она поняла, если теперь люди могут протянуть руку помощи даже к хищнику, это значит, что им под силу простить друг друга, принять ошибки и отпустить старые обиды. Этот момент стал для нее символом, шансом очистить душу от горечи. Волчица, опершись на стены сени, осторожно легла, позволяя Егору и Анне приблизиться. Павел впервые почувствовал, что страх людей можно победить разумом и состраданием. Семен молчал, но в его взгляде читалось облегчение и покаяние. На этой ночи деревня впервые за долгие годы ощутила, что доверие сильнее страха, а выбор одного человека способен изменить отношение всех остальных. Стук в дверь стал не просто сигналом для действий, а началом перемен, которых никто не ожидал, но все нуждались. Ветер за стенами метели шелестел мягче, и внутри людей впервые поселилось чувство, что завтра можно встретить иначе, с осторожностью, но без страха.
С рассветом буря начала постепенно утихать. Белая пелена метели, которая целую неделю скрывала деревню, медленно рассеивалась, оставляя после себя только слабый ветер и мягкий хруст снега под ногами. Дома выглядели иначе, тени деревьев и крыш стали длиннее, и казалось, что сама природа выдохнула после тяжелой ночи. Люди осторожно выходили на улицы, глядя друг на друга с удивлением и осторожной надеждой. Страх постепенно отступал. Волчица, которая всю бурю держалась рядом с поселением, теперь медленно уходила в лес. Она двигалась уверенно, но в каждом шаге читалась осторожность. Следы ее лап тянулись от дома Егора через опушку к лесному оврагу, где та скрывалась волчатами. Каждое ее движение было внимательным и осознанным. Она оставляла после себя знак, словно показывала людям, куда ведет путь. Егор шел следом, не приближаясь слишком близко, но с удивлением наблюдал за тем, как зверь заботится о своих детенышах и одновременно доверяет людям. Семен, видя, что волчица ушла, решил заняться тем, что давно откладывал. Он медленно прошел по лесу вокруг деревни, снимая старые ржавые капканы, которые стояли еще с того трагического времени, когда погиб муж Марины. Каждый капкан он разбирал с осторожностью, словно убирая не только металл, но и груз прошлых ошибок и вины. Егор помогал ему, поддерживая и подавая инструменты. Для Семена это было испытанием, но теперь рядом был человек, с которым он мог делиться тяжестью прожитых лет, и это делало процесс легче. Люди деревни постепенно присоединились. Сначала робко, осторожно, потом все смелее. Марина и Анна помогали разгребать снег. Павел укреплял заборы, чтобы никто случайно не наткнулся на оставшиеся ловушки. Никто не спорил, никто не ругался, никто не жаловался. Впервые за долгие годы жители действовали вместе. Объединяла не только необходимость, но и новое понимание. Страх и недоверие больше не должны управлять их действиями. Когда работа была почти завершена, Егор посмотрел на людей вокруг и понял, что что-то изменилось. Волчица оставила после себя не только следы в снегу, но и новый порядок, новую гармонию между деревней и лесом. Люди начали понимать, доверие к природе и друг к другу может быть сильнее страха. В лесу за деревней волчица исчезла вместе с волчатами, оставляя тихое ощущение присутствия. А в деревне впервые за долгие годы послышался смех, легкий разговор и тихая радость. Мир, который казался замороженным и отрезанным, начал оживать. И все знали, теперь они не просто выживают вместе, они могут действовать вместе, без злобы, без страха, с уважением к жизни, которая рядом. Весна пришла в деревню мягко, почти незаметно. Снег таял, оставляя после себя влажные лужи и первые зеленые ростки под снегом. Птицы начали возвращаться, наполняя воздух легким трепетом. Дома выглядели иначе. Крыши подсохли, дороги расчищены, а деревня словно снова дышала, освобождаясь от тяжести зимы и бурь, что долго держали ее в оцепенении. Волчица теперь появлялась редко и всегда на опушке леса. Она держала дистанцию, но люди могли видеть ее силуэт среди деревьев, как будто наблюдающий сторож. Следы на снегу напоминали о том, что она рядом, но не угрожает. Иногда ее волчата высовывали головы из лесной чащи, осторожно разглядывая деревню. Люди больше не чувствовали страха. Напротив, появление зверей стало частью новой жизни, знаком того, что баланс между человеком и природой снова налажен. Кирилл рос, и теперь он часто ходил с Егором в лес. Вместе они проверяли тропы, собирали дрова, осматривали лесные тропинки, чтобы случайно никто не наткнулся на оставшиеся капканы. Мальчик стал уверенным, спокойным, но внимательным. Он слушал шепот ветра, наблюдал за следами зверей и учился понимать лес, как когда-то Егор учил его наблюдать за животными. Это была новая форма доверия, не страх перед хищником, а уважение к нему. Анна осталась работать в поселке. Она лечила больных, помогала детям, следила за порядком. Ее присутствие наполняло деревню уверенностью. Люди видели, что забота и внимание к другим сильнее страха.
Она стала не только врачом, но и символом перемен, того, что можно действовать сообща и без вражды. Марина с сыном медленно отпускали старые обиды. Тяжелое прошлое больше не давило на них так сильно. Семен тоже находил спокойствие в тишине леса и в исправлении старых ошибок. Люди перестали искать виноватых. Теперь они работали вместе, учились слушать друг друга и природу. И все это началось с одного стука в ту бурную ночь. Он стал началом перемен, которые нельзя было сразу увидеть. Примирение с прошлым, с людьми и с самой природой. Волчица, едва появляясь на опушке, напоминала о доверии, которое когда-то нарушили, и о том, что теперь можно жить иначе. Весна в деревне принесла жизнь не только природу, но и в сердце людей. Они научились видеть вокруг себя не врага, а соседей, будто человек или зверь. Старые раны начали заживать, а одна ночь, один стук, один выбор изменили их навсегда, оставив надежду на мир, где страх уступает место пониманию и заботе.